Итак, самое время приступать к гидроизоляции стен. Я думаю, что никому не нужно объяснять, для чего это нужно делать и насколько это важно. Скажу лишь только, что нанесение есть три способа. Можно наносить кисточкой. Это долго и подходит только для труднодоступных мест. Еще один способ можно наносить валиком. Один из самых распространенных способов. Но мне он не нравится чисто субъективно, просто не люблю валиком наносить. И есть еще один способ наносить гидроизоляцию шпателем. Я беру шпатель 60 сантиметров и как жидкую шпаклевку просто наношу гидроизоляцию на стену. И прежде чем покажу, как я это делаю, сначала посмотрим, что нам нужно для того, чтобы сделать гидроизоляцию стен. А для гидроизоляции нам понадобится два шпателя, кисточка для того, чтобы намазывать труднодоступные места. И для этих мест вот такая специальная лента для лучшей герметизации. Этой же лентой мы герметизируем отверстия под водорозетки, вырезая их чуть-чуть меньше размера и вклеивая сюда. И, конечно же, гидроизоляция. На этом объекте я использую гидроизоляцию церезит, но для нанесения шпателем мне все же нравится больше витонит, потому что она более густая и наносить ее шпателем намного-намного удобнее. Естественно, перед нанесением гидроизоляции стены должны быть хорошо загрунтованы. Ну и приступаем к гидроизоляции.